Всем привет! В этой серии обслуживаем моторчик вентилятора на автомобиле Kia Soul 3. Моторчик находится в очень удобном месте, его очень легко снимать. Владельцы других машин, у которых надо разбирать полуторпеды, чтобы до него добраться, позавидуют. В общем, находится он прямо под бардачком. Сейчас камерой покажу. Крепится он на 3 болтиках. Находится он под бардачком. Вот он сам моторчик. Крепится он на 3 саморезах под крестовую отвертку. Раз, два. И третий. Сейчас попробую рукой добраться. Вон там в уголке. Значит, выкручиваем их. Сначала отсоединяем вот эту фишку. Выкручиваем. И достаточно легко он достается вниз. Значит, сверху нужно снять вот эту крыльчатку. Для этого нужно пассатижами снять сначала вот этот хомут. И потом аккуратненько стащить с вала саму крыльчатку пластмассовую, вот с этого вала металлического. Предположительно, что это будет сделать очень трудно руками. Поэтому придется использовать второго человека, молоток и какую-то оправочку. Аккуратно подвыбить. Желательно, если есть возможность, предварительно нагреть вот эту часть, пластмасску, чтобы она в самом плохом случае не раскололась или еще что-то такое. А так, в принципе, то есть не думаю, что с этим будет проблема, учитывая пробег машины не очень большой, машина не старенькая. Вот. Ну, скорее всего, вал внутри подржавел, вероятно. Ну, сейчас разберем, посмотрим. После того, как сняли крыльчатку нижнюю, нужно разъединить эти две половины. Но здесь легко заметить, что есть вот такие защелки. Их 3 штуки с этой стороны и 3 штуки с другой стороны, в аналогичных местах. Разъединять буду отверткой тоненькой. Нужно делать это очень аккуратно. Если достаточно прохладно на улице, то лучше занести домой, прогреть феном, чтобы их не сломать. После того, как сняли крыльчатку, ну здесь она уже чистая, я ее уже помыл, ее нужно помыть. Прошу прощения за тавтологию. Я мыл щеткой зубной, специально у меня есть дома для всякой такой ерунды, и мылом обычным. Отмывает грязь на ура. Единственное, что в процессе мойки желательно не повредить вот эти грузики металлические. Их всего здесь 4 штуки. Вот раз, два, три, 4. После того, как моторчик извлекли, вот он у нас в руках, собственно говоря, здесь 2 проблемных места. С этой стороны и с этой стороны. Вот эти места нужно подсмазать. Также еще я почищу вот этот вал, чтобы если в следующий раз мне пришлось его разбирать, он так туго не выходил. Вот он ржавый. А так, в принципе, моторчик годный, люфта нет. Ну вот начал он подсвистывать. Значит, состоит он из 4 частей. Корпус, крыльчатка, моторчик, ну и там хомутик. Сейчас почищу, и можно будет все обратно собирать. Вал я почистил. Смазывать я буду обычной силиконовой смазкой. Другой в наличии сейчас у меня нет, а сделать хочется сегодня и забыть. Вот корпус собрал я. В принципе, достаточно легко он защелкивается. Я сначала моторчик, вот этот вот весь, поставил в нижнюю часть, а потом сверху просто надел вот эту верхнюю. Он достаточно легко защелкнулся, там пару заглушек помог руками. Но опять же повторяюсь, в принципе, сегодня достаточно теплая погода, плюс 13. Зимой, конечно, лучше это делать на прогретом пластике, не знаю, домой там феном его прогреть. Вот итоговый вариант, собранный моторчик. Сложного в этой процедуре ничего не было. По времени заняло примерно, может быть, 30 минут, с учетом мойки. Вот так. Сейчас проверим, как он звучит. Так, ну что ж, моторчик на своем законном месте. Момент истины, так сказать. На первую скорость включаем. К сожалению, я не записал тот звук, который был, но был такой сверчок периодичный, то есть постоянно, на первой скорости только, замечу. Вторая скорость чуть менее заметный, третья, четвертая практически неслышимый, либо из-за скорости самого вращения, либо из-за шума, собственно говоря,
воздуха подающего. Включаем. Ничего не слышно. Я очень рад. Деньги сэкономлены. И в машине снова нет посторонних звуков. Спасибо всем за внимание. Кому было интересно, полезно. Всем пока.